Я вот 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 я честно говоря к часам пяти дня выгляжу чуть лучше, чем там, если эти пять часов дня не сопряжены с выпиванием вискарика. Uh -huh. У меня очень смешная физиономия, она, она вот не знаю как на один плюс один. А утро раннее, а я ранний очень. Вот так как у тебя режим, только минус телевизионная работа. Uh -huh. Я ранний очень, ранний паренек, жабра, жанка подобный. И а, вот это все смешно этим нужно смотреть. То, что я увидел, это, конечно, чудовищно. Сейчас люди, миллионы зрителей один плюс один посмотрели и говорят, что вы нам показываете с А там, ну, у тебя разные взаимоотношения с представителями российского шоу-бизнеса, если их можно назвать представителями, потому что персонажи, я бы сказал так. У нас недавно Баргулец Евгений поздравлял в эфире с недавно с днем рождения Игоря Суруханова. У тебя сейчас возможность, я думаю, что это будет небольшой подарок вот для кого. Для вечерняных руки. сегодня. Сьогодні особливий день, адже 20 квітня 1983 року кілька амбітних хлопців об'єдналися у бід квартет під назвою Секрет. Тоді вони ще не здогадувалися, який успіх на них чекає. У Снедарку в в с ним на скайп-близку Андрей Забудский из гурту «Секрет». Андрей, доброе утро. Приветствую вас. Мы поздравляем вас с таким знаменательным событием. И, собственно говоря, нас поздравляем с этим событием. А, поко... Но все-таки объединить многие поколения своим творчеством, это не каждому дано. О, не говорите. А, ну, а в да? чем-то секрет-то вашей группы можете объяснить? Ой, я не знаю. Не могу. Спасибо за ответ. У вас а, есть возможность сейчас услышать а, очень красивые со смыслом слова Атара Кушинашвили, который сейчас готов поздравить. С удовольствием. При, приветствую, Андрей, приветствую тебя. Привет, Атар. Я с огромным уважением отношусь к людям, которые столько лет держат марку. Группа «Секрет» относима к тому, к тому, к тому немногочисленному он, а, отряду а, российской эстрады, которые не позволяли усомниться, несмотря не на паузы в творчестве, в своем числе. Они даже годы спустя могут дать фору музыкантам. Мне, для меня честь Находясь в величайшем из городов мира Киеве, поздравить тебя и твою банду а, вместе с и с каналом 1 плюс 1, поздравить тебя с юбилейчиком. Я знаю, в чем ваш секрет. Секрет больших людей в одном. В непропадании интересов жизни, о чем мы говорили с тобой во время рекламной mm -hmm. паузы. Когда у человека есть интерес к жизни, в чем секрет? Он будет бессмертен. Станет бессмертным. Я желаю вам долголетия, Андрей. Спасибо. Спасибо, я вам тоже оттар желаю долголетия. Андрей, ну и вот э, как вы часто все-таки на сегодняшний день общаетесь, потому что они частые концерты в Киеве. Менко, Леонидов, э, были в разные времена туги в вашей группе. Э, как сейчас обстоят дела с вашими товарищами? Ну, Макс уже сказал, что не нужно, э, я не знаю, в прямом эфире возможно ли такая фраза мастурбировать на фотографии секрета, поэтому как он же, этим да, не читал. занимается. А мы с Алешей Мурашовым периодически встречаемся и э, даже вместе поигрываем, несмотря на то, что у нас у каждого есть свои сольные э, проекты. У Леши Мурашова группа называется «По барабану бэнд», у меня называется группа «Андрей Заблудовский секрет-99». Э, Коля Фоменко, как вы знаете, президент э, большой компании «Мараша э, Рейсинг». Э, он э, посвятился гонкам. И, в общем, наверное, правильно сделал. Хотя, э, в недавнего времени мы тоже играли вместе. И, в общем, худо беды у нас получалось. Андрей Забудовский, в пустях, с Будем ждать вас в прямом эфире. Наш программе утренней. Найдете возможность. Будете в Киеве. Будем ждать. Ну, 20 лет это, наверное, немало. 28. 28, 20 апреля, да. если <свят> Вот видите, так хотелось ну, сказать, что вы моды все-таки остаетесь такими в наших сердцах, хотя мы-то стареем, а секрет-то нет. Спасибо, Андрей, вам удачи и всего кайф, все всего будет Всего доброго, хорошо. Андрей, всего доброго. Счастливо, счастливо, а, не ну, подболейся. Дай бог. С, какая же красивая Лида. Я не, я, я, я не простил бы себе, не спустил бы себе, если бы не отпустил реплику полную под Халимского Красивейшая. Извини, что я так часто об этом говорю. Это была подводка к новостям ТСН от Атара Кушанашвили. До речи, если вы хотите, чтобы ваша разговор тривала долго, давайте бывайте поделиться в чашке ромосовитой кавы, тогда можно спиваться хоть целую вечность. А теперь, после слов Татара Кушанашвили, интересно... Будет посмотреть в глаза леди Таран. Но перед этим я думаю, что ей нужно добраться к воздуху. Вот именно это то, что только что увидели. У нас есть звонок. Доброе утро. Доброе. Здравствуйте. Доброе утро. Доброе утро. Тар, я очень рада, именно в утреннем эфире вы гости. Так как все эфиры с вашим участием очень интересны, всегда какая-то изменка будет. Спасибо и у меня такой вопрос к вам: э, были ли бы у вас проблемы с звездами страны и по поводу ваших комментариев, потому что э, правду, которую вы говорите вы, не всем нравится, хотя очень точно и очень интересно подмечено. Спасибо вам большое. до свидания. Спасибо вам большое. Хорошего вам дня и от необходимости участвовать в таком в том количестве конфликтов, в которые вовлечен я. Каждый день у меня проблемы с ними, и я их решаю. Кстати, нужно ведь, наверное, какой-то иметь вес Сатар, и его заработать, его пережить, для того, чтобы абсолютно спокойно сказать, Киркор такой, этот такой, этот такой, этот такой. По большому счету, наверное, не другого больше, чем друзей. Конечно, это раз. само собой. Второе, mm -hmm. ну, наверное, перепоны какие-то должны ставить в связи с этим. Два, три, возможно, это пиар. Атар, а жить-то как-то дальше. Киркоров, вот видишь, реабилитировался. Как ты его называл в эфире? Борис Масель говорит: все, это конец. Простили. Простили, признали 500 года. А, карьера, как карьера, на которую мы с тобой претендуем успешная карьера, равно как и любой друг творческий человек. Слово творческий ко мне не относимо вообще, но я позволил себе это дерзкое слово. У меня нет другов больше. Это совершенно закономерная ситуация для парня, который гордится тем, что он мужеско полу. Но про проблема со звездами в другом. Проблема со звездами в том, что они лишены самоиронии. бляющее большинство: что ваши, что мои, то грузинские, что украинские, они лишены самоиронии. Они гипертрофировано, завышенно самооценочны. Это не моя проблема. Но если барышня спросила меня утром киевским, весенним уже утром, как я решаю проблемы, конечно, у меня есть вес. Я 18 лет потратил, чтобы заработать себе имя. 18 лет. И если я говорю, что альбом плохой, поверь. Верь мне, я научивший петь Стиви Уандера, I just call. и я приветствую привет, привет на сцену Барбару Стрейзен и я Керри, уж, наверное, я разбираюсь, плохо ли хорошо спели премьер министр И уж, наверное, имею право сказать, что в ночных клубах нельзя вести себя Аки Хаврой. Уж, наверное, мне это можно сказать, потому что я никогда не давал повода. Я всегда знаю, что нужно соблюдать режим и так далее. К тебе утром приехал, девушки твои спрашивают, а вы правда ранние, вы нарушите режим? Вы что, ребят, как бы я построил три загородных дома, если бы я нарушал режим? Я, группа ТХЗ, подарок для один еще... из... Четыре для четверых. Крошка и нот спрашивает вопрос, Атарик. А вы себя позиционируете как черствого и грубого снаружи, но ранимого и нежного внутри. Какие моменты вы с большой буквы можете открыто проявить свою ранимость и нежность? И перед кем Когда я думаю, перед тобой даже. Когда я думаю о маме я плачу, когда встречаюсь с детьми. Сейчас встречусь, когда приеду в Москву, я в домашнем кругу, когда сборная России по футболу показывает хотя бы намек на игру. Когда мой старший сын подает руку девочке, я вижу это из окна, когда она падает во дворе дачного участка. Uh -huh. Да любой фильм ⁇ Язык нежности ⁇ с Джеком Николсоном. У меня тьма поводов демонстрировать самому себе, а не миру, то, чем меня наградили родители. Очень... Мне кажется, что я не самый безнадежный парень на Земле. Мне кажется, что я достаточно... Чувствительный и тонкий. Эти слова я говорю 17 лет, Атар. Я эти слова говорю в 17 лет. А мне 99, я сохранил твой юношеский русланский задор, Спасибо. Ну, какая же красивая Лида. Дина у нас доброе утро, следующий звонок. Доброе утро. И в шоке, да? Вот вы, Атар, Доброе утро Доброе утро. Извините, вы меня слышите, да? Да, мы вас слышим. Это вы, вы оторвались, помните, с Путиным? Мне уже, извините, за 50 лет да. я uh -huh. очень, э, вы мне очень нравитесь. Я Спасибо. понимаю, что вы сегодня открылись для меня с другой стороны. Я Вау. знаю вас жесткого критика и звезд, и знаменитых людей. А сегодня вы действительно открыли, ну как бы... С Спасибо Руслану, коллективу, да, они меня как? позвали. Я, я погадаю, узнала, уже да. многодетный, потому что Спасибо. вы такой человек ранимый и так далее. И, вы мне напомнили, знаете, актера Бельмано. Это не самое... Это делает мне честь такая аналогия. Параллель, которая меня приводит трепет. Я желаю вам хорошего дня. Бельмано, Извините, я хотела бы сказать, а не хотели вы играть в каких-нибудь фильмах? Я играю уже, мой друг. Я снимаюсь в фильме. Наверняка обречен на провал. Потому что все, в чем я участвую, кроме эфиров 1 плюс 1, заканчивается оглушительным поражением. Это будет самый некассовый фильм тысячелетия, потому что я снимаю его с Comedy Club, с двумя бойцами. Играю я парня, которого убивают на 46 секунде. Но а с, с пикантной ситуация в том, что меня будет убивать на Фриски. Это комедия. А поскольку Жанна Фриски давно... да, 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 да. А, а поскольку Жанна Фриски давно замыслила виндету кровавую, я так думаю, что на съемочной площадке я режиссера переснимать этот момент убиения. Раз 70, я буду падать, батальоне. Я снимаюсь. Вот эта рожица, которая сейчас в подаче 1 плюс один кажет демонстрирует себя на всю Украину, Украина появится в фильмах некоторых. Атар, а вот я вот слушал женщину, которая спокойно абсолютно. Вот ты такой взбалмошный, она спокойно смотрит на тебя, улыбается и такие говорит слова тебе разному, тебе любому. Такое ощущение, что все, что ты где-то какие-то а, пропки и о грехи делал, как и любой другой человек, не, не зная тебя, все прощается. И это как тонко. Это очень, это очень трогательно. Сейчас, когда я поеду после вас. Целый день бороться с собственными демонами, с демонами посылок. Пока оставайся, мы меняем сейчас верстку, потому что ты остаешься. <с сейчас Лидия Таран словами представляет... Лидия Таран, это священное имя, которое сыплет искрами в момент, когда его произносят. Особенно фамилия, усугубляющая ситуацию, пикировку, точечную бомбардировку грузинской местности Кутаиси. Там пролетает над моей девушкой, и я там, пасущий овец, смотрю наверх и говорю, О, хляби небесные, кто это? Маститая <laughs> сцена.